Здравствуйте, я старший преподаватель кафедры естественно-научных дисциплин университета Шакарима. Я хотел бы выразить свое мнение по поводу акции «Жасаймыс. Сделаем» по острову Полковничий. Вот. Так как я биолог, я бы хотел в первую очередь остановиться на растениях острова Полковничий. Дело в том, что остров Полковничий имеет уникальную растительность. Здесь встречаются краснокнижные растения, кубышка желтая, ятрышник шлемовидный, водяной орех казахстанский. Также большое количество лекарственных растений, белена черная, зверобой продырявленный, несколько видов мяты. То есть раньше, еще в советское время, аптеки собирали на острове Кирова большое количество зверобоя, мяты и делали, естественно, лекарственные препараты. В нынешнее время на остров оказывается огромная антропогенная нагрузка, идет вытаптывание, перевыпас скота местным населением, очень много вредителей, в частности, много грибов-трутовиков, которые поражают деревья. Все это связано с человеческой деятельностью. Вот. Естественно, желательно уменьшить антропогенную нагрузку, уменьшить количество автотранспорта, которое посещает. И в первую очередь, конечно, нужно усилить экологическое воспитание не только детей, но и взрослого населения. Вот. Но мы все, естественно, болеем за этот остров, потому что это одно из немногих мест, где можно отдохнуть и, как говорится, и душой, и телом, то есть и подышать, и искупаться. Природа на острове отличная, и биологический центр, который единственный в Казахстане, вот, тоже дает нам очень много позитивных эмоций. Вот, пожалуй. Получается, в шаговой доступности есть у нас такой центр города, уникальное такое место. Вот сейчас хотят какое-то строительство вести, там, то есть спортивный комплекс и так далее. Как вы к этому относитесь? Я отношусь к этому отрицательно, даже будем говорить так, резко отрицательно, потому что это будет потеряно уникальное природное сообщество. Вот. Дело в том, что на этом острове в свое время планировали сделать дендрарий. Был разработан проект, но по каким-то причинам он не пошел этот. Хотя по всем условиям остров Полковничий подходит или под дендрарий, или под, будем говорить так, ботанический сад тоже можно сделать. То есть огромные возможности. И не сказать, что это сильно большие требует вливания. Ну а вот то, что закатать, как говорится, остров в бетон, сделать его помойкой, естественно, я резко отрицательно отношусь к этому. Я думаю, что нужно всем жителям объединяться и противодействовать этому. Вот я, когда в Алмате был, я поднимался на Кокжайлау, и там стоят таблички, какие там звери есть, то есть какие растения растут краснокнижные. Нам бы, если так же сделать, чтобы людей просвещать, что есть у нас на острове такие животные, которые не только в биологическом саду, что они в естественной среде живут. Ну, в общем, это реально. Во-первых, реально сделать, я так думаю, что-то под вид экологических листовок в первую очередь. То есть те, которые растения и животные на острове встречаются краснокнижные, это можно сделать листовки. Ну и, как говорится, во-первых, никто не отменял законы, что нельзя собирать краснокнижные растения. Вот, допустим, многие собирают ятрышник шлемовидный, потому что он очень красивый. Вот. Многие собирают прострел раскрытый, тоже краснокнижные растения. У нас существуют законы штрафы. Это значит, получается, должны штрафовать. То есть семей Арманы, наши, это их территория, они должны контролировать, должны штрафовать это. Ну,
С нашей стороны мы, в принципе, можем сделать экологические листовки, где будут указаны эти виды растений и животных. Ну, аншлаги, это, как говорится, это уже серьезнее аншлаги делать. Это нужно, наверное, подключить. Есть у нас такая организация по сохранению биоразнообразия. Вот надо будет их подключить. Они обычно занимаются вот этими аншлагами. Ну, если у нас на острове растут краснокнижные растения, то получается вообще застраивать нельзя. Нет, естественно. В принципе, это водоохранная зона, здесь вообще нельзя застраивать. Чисто по закону застройка здесь невозможна. Поэтому это надо просто заставлять этих бизнесменов всех соблюдать законы, и все, больше тут ничего не надо. И чтобы работали законы охраны природы в первую очередь. Вот в таком плане.